На канале Фейси. Сегодня у нас 3 часа ночи, и мы будем с папой ехать на рыбалку. Погнали! Come on, let's stop the conversation with just me, give it a chance. Now to my hands, stop looking him in the cheap box and he me start to dancing out. Think you like, girl, you know I want you love. Do you love and time me for somebody like me? Coming out for the money, I may be crazy, don't. Так, ребята, мы приехали наконец-то. Сейчас пол-5, у нас такой туманище здесь. И холодно очень. Потому что я не привыкла, я сидела в машине. Типа. Вот такой туман. Там вообще ничего не видно. А там видно. Рассвет. Да, рассвет. Папа, на наших глазах будет рассвет. Но мне очень холодно. Так, ребяточки, мы уже здесь будем ловить рыбу. Там вот мой поплавок. Главное, чтобы я смотрела за ним. А вон он. Ты только долго не снимай, то Нам надо потом ждать. Мы когда будем ловить, когда у нас будет первая рыба, мы вам покажем. Короче, мы здесь поймали рыбу. Она маленькая. Она дохлая. Вот. Да. надо было туда идти. Че, смотреть рыбу, папочка. Ой, вот так хотя бы снимай, пожалуйста. Мне еще не клюет. Можно пойти, Олежки? И мне что-нибудь возьми такое воды. Что-нибудь такое возьми. Воды. Рыба? О, нет, рыба. Это моя рыба. Вода несут. Вода. Таня, знаешь что? У нас были огурчики. Огурчики? Да. Так, что, ты все время молчала? Витька. Так. Не молчи, Тань, рассказывай, что у нас. Вот это рыба. Давай я сделаю. Ладно. Я сейчас вам покажу первый ужас. Пап, можешь, пожалуйста, достать? Девочки, они до сих пор ест. А ты только говори, что? Ой, это папа поймал. Такой здоровый. Я только была вот как в машине и там грелась. Папа тут рыбу поймал здоровую. Не мочи, пожалуйста, ее. Купаться идет. Да. Пап, можешь, пожалуйста, поплавок мне другую еду? Вот, смотрите. Морковка. А что? Не снимаешь? Роса, что ли? Снимаешь? Да. Роса, что ли? Красота.
Блин, вот такое время сторос. Посмотри, какую ракушку поймала. Отпустим ее. Давай. Или тебе нужна? Я не знаю. Отпускай. Если нужна, беги. Мы хотим... Мы сейчас половили рыбу, теперь надо отдохнуть. Вот у нас папа взял палатку, и мы спим в машине. Ну, чтобы Мы не спим, мы лежим. Смотрите, у нее розовая кофточка и розовое одеяло. Кофточку покажи. Смотрите. Они почти одного цвета. Да, папа. Ой, ну ладно. Ребята, тут так классно. Ай, помнишь? Что ты делаешь? А помнишь, типа мы ничего не заметили, типа мы ничего не заметили, типа мы ничего не заметили. Ешь, ты что не голодный? Ай, ты что? Я тебя снимаю. Не трогай. Возьми, брось куда-нибудь вот сюда. Четыре кучки. Вот едят. Может, еще? У папы спроси. Да не надо еще. Набрось. Установка. Таня, что ты делаешь? Кормлю. Кого? Рыб, щекотулик. Таня, Чё? поставь. О, папа рыбу. О, или нет, не поймал. Ты сам все равно не будешь клевать. У папы спроси. Куда идешь?
Я поищу грибы. Но сливать нельзя, папа сказал. Папа сказал, что ты не знаешь, какие ядовитые. Ой, там палатка стоит. Давай не пойдем. А? Там палатка стоит. Есть. Лиса, они не в курсе, что тут есть? Еще расположились. Пошли куда-нибудь еще. Пошли. Ой. И машина. Ребята, кто хочет остаться в машине нашей, пока... В нашей? Да, в нашей, пока мы не уедем. Напишите в комментарии, пока есть возможность. Да выйдет видео, и мы уедем отсюда. Ты в курсе? Ладно, пойдем. Ну ладно, в следующем видео, когда мы сюда приедем. Покажи, как ты только что бежала. Давай до конца. А до конца вот так. Давай, пробегись. Давай, гиганты идут. Давай в другую сторону. Опа, а тут ничего нету. Таня, что делаешь? Я буду спать. Спать? Не заходи ко мне. Куртку надо тут. Да. Возьми камеру. Все, пока, бай-бай. Какой? Ты не будешь спать, Анечка. Я полежу просто. Нет. Почему? Нет, Анечка. Почему? Нет, я сказала. Окей, я тоже спать. Тань, ну дай я полежу. Что тебе жадно? Решила сделать. Ой. Я решила сделать Да. дом. У Из нас машины. открыто. Дом из машины. А здесь просто... Аня. Мы лежим в багажнике. Аня. С открытым. Пока. Увидимся после того, как поспим. Мы, короче, увидимся. Ребята, мы едем. Сейчас поедем домой по кочкам. Это мои самые. И можем сегодня встретить лесу опять. Мы сегодня, кстати, едем вот это как на дачу. У Саши сегодня день рождения у Ани. Ну, мы сейчас будем ехать по кочкам. И это круто. Дай. Что мы не забыли? Чё? Давай. Пока. Ань, дай. Давай я. Кстати, раз смотрите, какую ракушку нашла. Да ты уже... А, это другая уже? Да, другая. Подожди. Подожди. Трудно показать. Вот такая вот ракушка. Эх, смотри, какая красота. О, смотрите, знаете, я вчера вот это подумала, что вот это мусор. Нет, что это волк, а это мусор. Красота. Угу. Вот смотрите, гули-гули, птички. Это Наташи. ворона. Нет, это Наташа. Это ворона. Это Наташа. Это ворона. Ой, фото. Вот и... Что не снимаешь? Не буду. Это наше фирменное фото. Все Какое? люди как люди, а мы хорошие девочки. О. О, я сама ракушка. Здесь ехать? Мое. Красота. Ань, дай, пожалуйста. Ань. Красота, ребята. Привет. Ребята, это вам. Ой, вот.
Все, отправилась. Раз, два, три. Полетел. Ребята, смотрите, как красиво. Сейчас будем ехать скоро по кочкам. Знает Таня. Да. Ты машину Давай я так буду снимать лучше. Еще раз. Что? Убежала уже. Шутка. Тань, ты что делаешь? Ухожу. Ты такой хороший собака. Мы же в лесу. Всегда. Я на Аню все свалила. Смотрите на меня. Смотрите на Аню. Я ее запомнила. Вот мамочка, вот наши все Камеру мы отдай. раздели. Какое? Как